20 и 21 стихи. Я думал, что те, которые пришли сюда сегодня, счастливы быть здесь. Дьявол поэтому не хотел, чтобы вы были здесь. Поэтому дьявол хотел помешать. Но те, которые добрались, вы должны благодарить Господа, что вы здесь. Аминь. Потому что каждый раз, когда мы собираемся, Господь очень благословит нас. И сегодня не исключение. Господь также очень благословит вас сегодня особым образом. Аллилуйя. Поэтому давайте сядем, возьмем наши ручки, наши тетради и наши Библии. Будем писать то, что Господь имеет для нас сегодня. Притчи 18 глава 20-21 стихи. Притчи 18, 20-21 стихи. От плодов уст человека наполняется чрево его. Произведением уст своих он насыщается. Смерть и жизнь во власти языка, и любящие его вкусят от плодов его. Я еще раз читаю. От плодов уст человека наполняется чрево его. Произведением уст своих он насыщается. Смерть и жизнь во власти языка, и любящие его вкусят от плодов его. Здесь Библия нам говорит, что человек наполняется чем-то. Вы можете знать, чем вы живете. Вы можете знать, чем вы движетесь. Вы можете знать, что руководствует вашу жизнь, слыша то, что вы говорите. Библия говорит, что чрево человека наполняется не хлебом и маслом, и не сала и бутербродом. Аминь. Что-то другое наполняет это место. Аллилуйя. Бог говорит, от плодов уст человека наполняется чрево его. Это значит то, что вы говорите. То, что наполняет вашу жизнь. Вы видите, когда мы кушаем, и мы сыты, мы чувствуем себя здравым, бодрым, мы чувствуем себя сильным, чтобы делать работу какую-то или выполнять задачи, стоящие перед нами. И когда мы кушаем, мы видим, что мы получаем жизнь. Человек, который не кушает, у него нет жизни. Но когда мы кушаем, мы наполняем наш живот, как здесь Библия слово чрево, можно говорить как живот. Мы наполняем наш живот, и оттуда мы берем силу, энергию, которая необходима для жизни. И мы питаемся, и мы укрепляемся, чтобы делать работу, чтобы ходить, чтобы жить. Таким же образом в духовном мире, ваша жизнь по-настоящему, не та энергия, которую вы получаете, чтобы работать, и чтобы трудиться, но настоящая энергия, настоящая сила, настоящая жизнь ваша зависит и наполняется пищей, которые исходит, или плодов, которые исходит из уст ваших. Если ты хочешь знать свою жизнь, как ты живешь, если ты хочешь знать, чем ты питаешь себя, ты должен слышать, что ты говоришь. Что ты говоришь. Ты должен иногда делать такое упражнение, чтобы слышать себя. И Библия говорит, произведением уст своих ты насыщаешься. Кто-нибудь сыт сегодня? Или вы еще в пусте?
Хорошо, если кто-нибудь в сети физически, вы понимаете, что я имею в виду. Библия говорит, что таким же образом ты насыщаешься каждый день, ты насыщаешь свою жизнь. Но ты насыщаешь свою жизнь произведением уст свой. Аллилуйя. О чем речь идет здесь? Большая мудрость. Короче, вы уже выяснили, что то, что двигает вашу жизнь, это то, что вы говорите. Аминь. Теперь, чем, я могу вам задать такой вопрос, чем вы наполняете свою жизнь? Вы посмотрите, чем я наполняю свою жизнь каждый день. Если я буду выбирать, или я буду отобрать, или делать какой-то отбор слов, или перечень слов, которые я использую каждый день. Какие большинство слов я использую? Негативные слова или позитивные слова? Положительные слова? Ну, я не знаю. Я предлагаю вам размышлять над этим. То есть, вы говорите о себе и этой жизни, которую вы живете. Какими словами вы употребляете для своей жизни? Вы видите себя, вы говорите о себе как о слабом, немощным человеком, или вы говорите о себе как о сильном Божьим человеком. Вот. Это не важно, вы можете мне ответить о сильном, но на самом деле вы слабы. Это значит, что результат в глаза. Если вы говорите, если вы слабы, больные, и не жизнерадостные, грустные, полный проблем, не ладится в семье, не ладится с детьми, не ладится с мужем, ничего не получается, тогда, даже если ты не будешь говорить до завтра, что ты наполняешь свою жизнь положительными словами, я уже знаю без твоего счастья, чем ты наполняешь свою жизнь. То есть тебе уже не надо мне сказать, чем ты наполняешь свою жизнь, без этого видно. Какой ты? Вот ты можешь это определить. Какие слова ты говоришь? И чем наполнено свое чрево? Библия Иисус говорит, что от избытка сердца говорит уста. Аминь. Теперь не просто от избытка сердца говорят уста, но больше того, вы должны это отметить себе сегодня, то, что ваши уста говорят, определяет вашу жизнь. Очень часто, когда я учился, когда я был в школе, я думал, что это скромность. Потому что, обычно, когда мы учились, мы соревнулись между собой, студенты, школьники. И обычно я говорю, что я ничего не знаю. Я не читал этот предмет на экзамен. Я не готовлюсь. Я не знаю этот ответ. То есть, чтобы обмануть других, что я не готов, чтобы они тоже не читали, серьезно. Чтобы они тоже не трудились. И я говорю, что я не знаю этот ответ. Я просто пошел в футбол играть. Я не считаю. И очень часто мы приходим на экзамен, и люди говорят, мы обычно сдаем наши экзамены письменные. И только через 2 недели ты получишь ответ, потому что нужно там. Они говорят, как ты сдал экзамен? Я говорю, что я получу только, наверное, 50%. Или только 30%. Я плохо ответил. Я хотел их ввести в заблуждение, чтобы они могли ослабиться к следующему экзамену. Вот. Просто, и когда результат приходит, и они говорят, или, может быть, у меня есть какой-то хороший результат, и они говорят, что у тебя? Я говорю, что я неудачник. Я неудачник. Я просто так, слаб. Я слабый такой. Я такой слабый и так далее. Но я думал, что это
скромность. Я думал, что это скромность. Говорил о себе плохие вещи. Что я слаб, что я немощный, что я не умею. Это ложная скромность. Вы здесь? Но на самом деле в духовном мире то, что происходит, заключается в том, что тем больше ты говоришь то, что выходит из твоих уст. Даже если ты имеешь в виду противоположное, вот эта вещь, которую ты говоришь, это то, что наполняет свою жизнь. И это то, что правит тобой. Вы здесь? Допустим, если ты всегда говоришь, я неудачник, у меня ничего не получается в жизни. В школе я пыталась, я хорошо училась, или учился, я пришел сюда, ничего у меня не получается в жизни, я несчастлив, мы плохая страна, у нас ничего не получается, наше правительство плохое, но это, здесь в этой стране ничего не получилось и не получится, в этой стране ничего. На самом деле, то, что вы говорите, это то, что происходит на самом деле. То, что вы говорите, это вы этим вашим исповеданием вы создаете настоящую атмосферу. Вот, эта страна, она создана исповеданием своего народа. То, что у тебя есть в своей жизни сегодня, это результат того, что ты говорил. То есть, если у тебя муж пьяный, или он бьет тебя без, без денег, или как говорят. Если у тебя муж гулящий, или, беспорядочный такой, неважно, каким грехом он занимается. Но если он беспорядочный человек, и он приходит с работы, ты тогда говоришь, ты такой плохой, ты такой ленивый, у тебя ничего никогда не получится, ты такой, ты другой. Хорошо. Поэтому у тебя такой муж. Это ты его создала таким. Если у тебя есть ребенок, с самого детства, когда ребенок даже не знает, что значит жизнь, ты говоришь всякие гадости на него. Потому что, ты тупой, ты тут, ты другой, ты не можешь учиться, ты хуже своего ровесников, ты дурной, ты тут, ты другой. Алло? Я вам даю 10 лет. Примерно такое же время, 10 лет, через 10 лет, когда он вырастет, он станет таким, о ком вы говорили о нем, когда он был таким. Многие из вас молитесь за ваши ребенки, за ваши детей, вы переживаете о вашей муже, о вашей семье, о своей собственной жизни, не зная, что это вы их сделали такими. Давайте посмотрим это место Писания еще раз. От плодов уст человека, ты есть человек. Какие плоды приносят твои уста? Какие плоды приносят твои уста? Есть некоторые люди, которые никогда не говорили положительные вещи, вечно жалуются на себя, на окружающих, на соседей. Такие люди, я могу спорить с вами, не могут и не смогут быть счастливым. Они пойдут в гроб несчастливым человеком, депрессией. Они умрут несчастным. Они погибнут несчастным. И похоронят в слезах. Есть некоторые люди, ты не можешь быть с ними 5 минут. Их слова всегда разочаруют тебя. Они могут сеять в человека смерть. Ты пришел в хорошем состоянии. Ты пришел в хорошем настроении.
Но ты пообщаешься с ними 5 минут. Ты выходишь оттуда грустным. Плода уст человека. Плода уст человека. Какие они у тебя? Какие плода выходят из твоих уст? Что ты говоришь о твоей личной жизни? Что ты говоришь о жизни твоих детей? Что ты говоришь о своей супруге? Что ты говоришь о твоем бизнесе, о твоей работе? Все меня ненавидят. Поэтому и ненавидели. У меня никогда не остается деньги в кармане. Всегда закончивается в начале месяца или в конце месяца. Произведение уст человека насыщает его. Я никогда не выйду замуж. Зачем ты тогда приходишь, чтобы я за тебя молился? Я никогда не выйду замуж, я никогда не выйду замуж. Все, не проваливается, не получается. Уже 5 попыток, уже каждый раз, как только что, все не получается. Тогда зачем тебе идти за молитву? Иди обрез это все. И один так, чтобы уже все было ясно. Что ни детей не ждешь, ни мужа не ждешь, зачем ты носишь косметику и так далее? Ты думаешь, что я скромный, обманываю себя, ты говоришь одно, но на самом деле желаешь, дай Бог, чтобы что-то подошло сегодня, может быть сегодня что-то будет, может быть сегодня. То, что у тебя есть в твоей жизни, сегодня ты создаешь. Но мы, как дети Божьи, поэтому мы были призваны Богом. Поэтому мы были спасены Иисусом. Поэтому твое прошлое было прощено. Поэтому все грехи были омыты Иисусом. Поэтому Иисус делал все новое. Поэтому 2 Коринфянам 5:17 говорит, что тот, кто во Христе, Бог тебе дает возможность начать все с самого начала. Бог говорит, тот, кто во Христе. Если ты пришел к Иисусу Христу сегодня, со сегодняшнего дня все становится новое. Забудь о прошлом, забудь о неудаче, забудь о поражении. Начни жизнь по-новому. Начни говорить новое. Начни говорить слова успеха. Начни говорить слова процветания. Начни говорить прорыв в свою жизнь. Начни говорить успех в свою жизнь. Все новое. Все новое. Начни говорить по-новому. Начни строить свою жизнь по-новому. Начни строить свою семью по-новому. Начни строить новые отношения с словами твоих уст. Начни строить новые отношения на работе. С соседами. Начни выглядеть по-другому. Словами твоих уст. Плодами своих уст. Произведением своего уст. Все новое. Все новое. Ты можешь иметь новую жизнь. Ты можешь начинать сегодня построить себя новую жизнь. Ты можешь со сегодняшнего дня начинать построить себя новую семью. Ты можешь себя со сегодняшнего дня начинать заказывать нового мужа. Я, конечно, не говорю, чтобы развестись. Мы не разводимся. Я имею в виду, что начни говорить другое о нем.
Naștiți pe vedre pe drugому. Почему? Потому что 21 стих говорит, смерть и жизнь. Смерть и жизнь во власти языка. Если в какой-то области твоей жизни есть смерть, омертвение какой-то, если в твоей жизни, в какой области твоей жизни есть темнота, если в какой-то области твоей жизни есть тьма, если в какой-то области твоей жизни есть пустота, то знай, что смерть и жизнь во власти только твоего языка. Ты можешь говорить по-другому и принести вместо смерти жизнь на это место. Ты можешь начинать говорить по-другому и вместо темноты принести свет на это место. Почему? Потому что Библия говорит, власть смерти, смерть и жизнь, смерть и жизнь в твои уста. Посмотри, вроде бы маленький такой. Но там лежит твоя жизнь, там лежит твоя смерть, там лежит твой успех, там лежит твоя неудача. Что ты говоришь о себе сегодня? Что ты говоришь о себе сегодня? Что как ты строишь свою жизнь? Ты строишь свою жизнь на смерти или на жизнь? Как ты строишь свое будущее? Как ты будешь жить через 10 лет? Как ты будешь жить через 15 лет? Зависит от того, что ты сегодня говоришь. Как ты живешь сегодня, зависит от того, что ты говорил в прошлом году. То, что ты имеешь сегодня, это результат того, что ты говорил о себе 10-5 лет тому назад. Но Бог говорит, все может измениться, все может стать новое. Ты можешь начинать говорить по-другому. Ибо жизнь, в устах ваших. Ты можешь произнести жизнь. Ты можешь говорить жизнь. Ты можешь принести жизнь. Свою собственную жизнь. Смерть и жизнь во власти языка. И любящие его вкусят от плодов его. То есть, то, что ты посеял несколько времени назад, ты теперь кушаешь от плодов его. Давайте откроем Притчи 12. 12-18. 12 глава, 18 стих. Иной пустослов увязвляет так мешок, а язык мудрый вращует. Что вращует? Я вам скажу, что такое мудрый. Мудрый – это тот, кто говорит правильные слова о себе. Если кто меня знает, то близко ко мне, вы заметите что-то обо мне. Что когда вы говорите, когда вещи плохие вокруг меня, или в церкви, или вокруг, я давно принял решение никогда в жизни. Даже если все против меня, даже если я умираю, не говорить отрицательное. Я принял решение не говорить ни из своих уст, дай Боже, не дай Бог, чтобы я своего уста говорил отрицательные вещи. Даже если все отрицательное вокруг меня, даже если все не получится, я говорю, я вижу, что все не получается, но я знаю, что конец этого все будет хорошо. Мы только что получили компьютеры с
старые компьютеры 84 года, которые уже не работают нигде. И все наши люди, которые вокруг меня, администраторы, все, они начали говорить слова, что-то не получается, не работает. Насчет зала тоже этого места. Надо выбираться, надо то. Это все реальность, это все правда. Но в этой ситуации я только слушаю их. Потому что я должен слышать результаты. Я должен слышать отчет. Но если они замешают меня, они видят, что я только лучше замушу, чем произношу что-то негативное. Я могу видеть все это плохое, но я скажу хорошо. Что мы можем делать решение во всем этом? Нету зала, где мы можем помещаться, если мы уйдем отсюда. Но я говорю, но где решение в этом? Я не хочу слышать проблем. Я где решение тут? Если вы уже ходили ко мне на консультацию, люди всегда рассказывают очень много проблем, которые у них есть в жизни. Я только жду концовку этого. Но закончь вовремя. Но что решение? Что вы хотите, чтобы Бог делал для вас? Где решение во все это? Все так плохо, но я хочу найти что-то хорошо оттуда. Я не могу говорить больше негативное. Если моя плоть умирает, я говорю, что я уезжал, и я чувствовал, что в понедельник я скоро просто мог заболеть, потому что я очень давно не отдыхал. Я работал каждый день, и в понедельник, когда я уже шел с работы, с лекций, с уроков здесь, я просто чувствовал, что я устал. И Дух Святой мне сказал, ты должен покинуть Киев на несколько дней, отдохнуть. И как раз была конференция пасторская. Я поехал в Возел на пасторскую конференцию. И когда я приехал туда, на второй день, как будто меня били палкой. Если бы я был здесь, я бы пошел на работу, я бы просто, потому что там работа, а там я спал хорошо, но все равно я просто понял, что Дух Святой был прав. Я должен был уехать, отдохнуть чуть-чуть. И я звонил моей жене вчера, я говорю, я чувствовал себя очень плохо, физически, больной. Но я говорю, что видишь, мое тело болит, босс, мое тело болит, все болит. Но я знал, что я приеду здоровым. Мы не отрицаем реальность. Мы не говорим, что одно есть, мы говорим другое. Но мы говорим, что во всем это, то, что мы верим, то, что исходит из нашего сердца, и плоды наших уст есть хорошо. Все весьма хорошо. Все хорошо. Хорошо с нами. Когда Елисей пришел к этой женщине, которой сын умер, он говорит, хорошо ли с тобой? Хорошо с моей душой. Хорошо с моим духом. Хорошо с моим телом. Я живу хорошо. Благо со мной. Когда Бог сотворил небо и землю, когда Он сотворил растения и животные, Он говорит, хорошо весьма. Бог не говорит отрицательное. Бог видит во все отрицательное что-то хорошее. Если дьявол тебе говорит, что ты умрешь, если врачи говорят, что ты умрешь, если болезнь говорят, что ты умрешь, открой то, что Библия говорит о тебе. Исайя говорит, я не умру, я буду жить и прославить Бога. Я не умру, мое тело умирает, мое тело слабо, я немощный, мои организмы поражены, рак поражает мое тело. Но я говорю, я не умру, я буду жить и прославить Бога моего.
Что ты делаешь? Ты вращаешь себя. Прищит 12, 18. А язык мудрых, последняя часть, вращает. Язык мудрых вращает. Язык мудрых вращает. Язык мудрых вращает. Язык мудрых вращает. Люди приходят ко мне в офис на консультацию. Я помню, одна сестра здесь, она рассказывала, как все плохо с ее семьей. Я говорю, хорошо. Я говорю, нет проблем. Я говорю только некоторые фразы. Я говорю, а я слушаю, 7 месяцев, уже полгода ношу эти проблемы, а теперь только я с вами 5 минут, уже все, у меня уже нет проблем. Она уже, я не молился, я не цитировал Библию, я только говорю несколько слов. Потому что я не говорю положительно, отрицательно, я говорю положительно. Я говорю решение, ответ. И я не молился за нее, она говорит, как стало легче. А я думала, что я шла сюда еле-еле, что я уже умру. Но я только у вас было 5 минут, уже все хорошо. Язык мудрый вращает. Твой язык должен исцелить этот город. Твой язык может исцелить эту страну. Твой язык может исцелить твою семью. Твой язык может исцелять твой родственник. Язык мудрый. Кто такой мудрый? Это тот, кто умеет говорить правильно. Кто такой мудрый? Мудрый. Это тот, кто исповедует положительное, позитивное. И такой уста, такой язык вращает. Пророк Иоле, да? Иаиле, да? Иаиле, 3 глава, 10 стих. Иаиле говорит, слабый да скажет, я силен. Слабый! Что такое слабость? Слабый. Почему он называет их слабыми? Потому что они чувствуют себя слабыми. Они на самом деле физически слабы. Алло? Есть человек сегодня, который пришел сюда в ним, у вас колено болит. Больное колено. Бог хочет, чтобы вы исповедовали силу. Да слабый скажет, я силен. Вы пришли сюда, у вас есть простуд уха. Правое ухо. Бог говорит вам сегодня, вы исповедуете себя здоровьем. Да слабый скажет, я силен. Да слабый скажет, я силен. Бог не глупый. Библия не дурак. Он говорит, слабый, ты слаб, хорошо, но исповедуй другое. Почему? Потому что произведением уст твоих насыщается ты. Если ты слаб физически, и ты еще говоришь, я слабый, таким ты останешься. Но если ты слаб физически, и ты начнешь говорить, что мое тело слабо, но я силен, я укрепляю от дня к дню. Библия говорит, да слабый скажет, я силен. Ты видишь оттуда здоровьем. Почему? Потому что язык мудрый. Язык мудрый вращает. Я в Озеле, я не знаю, это девушка здесь или нет. В Озеле я видел одну девушку из нашей церкви, 22 или 23, сколько ей. Она была всегда на первом ряду здесь в церкви. Привет, что ты делаешь? Чего я тебя не вижу в церкви? Я прихожу. Я была воскресенье.
Она приходит, но уже не в первом ряду, уже сзади. Потому что я уже ее не вижу. Но что случилось? Я сразу знал, что все не в порядке. Уже пустына пошла. Я говорю, что случилось? О, я так была сильна и так далее, но я не знала, что я могла пасть. То, что случилось, она евангелизировала молодому человеку, неверующий. И этот неверующий стал приходить вместе с ним в церковь. Добрый. И он был таким добрым. Вы видите, я не знал, как девушки, потому что девушки всегда влюбляются ушами, к сожалению. Но христиане не должны быть такими. Вы должны влюбляться духом. Аминь. Вы должны слышать Духа Святого, не физическим ушам. И он начал ее опекать, говорить ей добрый, провожать ее домой. Он еще не покаялся. Он ходил с ней в церковь. Но он искал своего. Аминь. Видите, Библия говорит, что какое может быть отношение между светом и тьмой. Правда? Даже если ты хочешь его спасти, если он не хочет спасти, никакое отношение вообще не может, даже если он верующий, никакое отношение не может быть между вами. Короче, она компромиссировала себя, и она думала, что он так добрый, он так любит меня, и, он так, я не знаю, чтобы парень так заботился обо мне раньше, но он так заботится обо мне, я не знаю. И, короче, видите, то, что происходит, она упала в грех, и этот парень перестал ходить в церковь, и, начал ее уже То, что происходит, это то, что если ты будешь компромиссировать свою веру, твое христианское рождение, я вам скажу, что произойдет. Ты потеряешь и парня, и Бога. Она не могла прийти в церковь, потому что она попала в такую депрессию. Что она думала, потому что уже полгода она верующая, она прекратила, 2 года она верующая. И она прекратила всякое отношение. И тут она просто двуглик, когда она могла бы довериться Богу, когда Бог мог бы ей подарить просто чудо, она боялась свою жизнь. Она мне говорит, я боялась быть одной. Твой страх. То, что ты боишься, обычно это то, что на тебе нападет. Потому что она говорит, что я боюсь быть одной. Она говорила это, быть одной, и она стала одной. Если ты видишь, что дьявол посещает тебя страхом быть одной, ты знаешь, ты начни говорить, что я замужем. Я замужем. У меня есть семья. У меня есть муж. У меня есть дети. Я вижу их. Исцели себе своим языком. То, что случилось, она потеряла парня, она потеряла Бога. Я просто имел разговор с ней несколько минут. И она улыбалась первый раз. Но она даже уже дошло до такого, что она хотела броситься с поезда. Да, потому что она чувствовала себя так огрязненная. Видите, грех, после того, как мы приходим к Богу, это уже что-то нехорошее, это непривлекательное больше. Она хотела уже себя покончить самоубийством. Потому что она загрешила один раз. Видите, не стоит. Здесь? Не стоит. Ты потеряешь то и другое. Все. И мир, который у тебя был, помимо этого раньше. Ты потеряешь все то, что Бог тебе дал, дьявол, таким образом. Но почему все это происходит? Потому что люди боятся, и они говорят эти страхи. Тебе не надо исповедовать твой страх. Тебе не надо исповедовать противоположно того, что ты боишься. Здесь? Давайте откроем еще притчи. Нет, Псалом 63. Псалом 63, 9. 63, 9. 63, 9. Языком своим они поразят самих себя. Вы здесь? Языком своим они что? Все видящие их удалятся от них.
О чем это говорится? С одной стороны, Библия говорит, язык мудрый вращует. С другой стороны, Библия говорит, языком своим они поражают самих себя. Речь идет об одном и том же. Язык и смерть власти. Одни исцеляют себя, вращают самих себя, других поражают самих себя то, что они говорят. Я уже сказал, если ты хочешь иметь благополучную семью, начни говорить благополучность. Если ты хочешь иметь хороший, верующий муж или жена, начни говорить о нем, как о верующем человеку. Начни говорить о нем не то, что он делает, не то, что ты видишь в нем. Начни говорить то, что ты ожидаешь от него. Давайте откроем числа, 13 главу. Числа, 4 книга. Числа 13. 31 по 34. Но Халев успокоил народ перед Моисеем, говоря, пойдем и завладеем ею, потому что мы можем одолеть ее. А те, которые ходили с ним, говорили, не можем мы идти против народа сего, ибо он сильнее нас. Вы помните, о чем здесь речь идет? Загладеев, да? Заглядая, который послал Моисей, чтобы посмотреть на Иерихон. Так? Алеф успокоил, это один человек, успокоил народ перед Моисеем, говоря, пойдем и завладеем ею, потому что мы можем одолеть ее. А те, которые ходили с ним, говорили, не можем мы идти против народа сего, ибо он сильнее нас. Теперь, кто из них был прав? Нет. Нет. Эти люди, те были правы. 10 были правы. Если вы хотите доказательства, вы можете считать до этого места. Раньше. Когда они поехали в эту страну, действительно, эти люди, которые жили в этой стране, были гигантами. Они были намного сильнее израильтян. Они сильнее во все отношения. Их больше во все отношения. И притом у них по 6 пальцев в руках. Настоящие воины и гиганты. Народ гигантов. Но, я вам скажу, почему именно Халев оказался победителем. Не потому, что он говорит правду, то, что он видел. Но на самом деле именно эти люди говорили то, что они видели. Халев успокоил народа, не потому, что он видел, что они могут победить эти людей. А потому, что он поверил, что вместе с ним есть Бог. Ты верующий, и Бог за тебя. Ты можешь поразить любые проблемы в твоей жизни. Это то, что было. Но люди остальные, они смотрели на эти ситуации, они по физическому говорили, измеряли ситуацию. Была правда. Эти люди были великорослые или высокие и гиганты. Так. И весь народ, который видели мы среди них, были высокорослые. Там видели мы и исполнинов, это гигантов, сынов Янакови, от исполнинского рода, от гигантского рода. И мы били в глаза наши перед ними, как саранча, такими же били мы и в глаза их. Посмотрите сюда. Что они говорили? Мы били в глазах наши. Они судили почему? По глазам. Твой муж пьет.
Tvoja doška ni nosuje doma. I tvoj sin igra v kasino. Ničего не получается. Тебя ругаешь, что ты дурак, ты туда пошла в сектантов и так далее. Твои родители против тебя. Это то, что ты видишь. Это перед твоими глазами. Это то, что было здесь. Перед нашими глазами. Мы как саранчей. Пора нам начинать смотреть глазами Бога. Закрой свои глаза и видь, как Бог видит. Ты видишь себя сегодня, и ты видишь себя на Украине. Ты видишь себя с купонами. Мое дело не идет о банкротство, потому что ты смотришь на счета. Ты смотришь на производство, которое у тебя, ты смотришь на товары. Начни видеть, что Бог видит. Если ты не видишь, тогда открой свою Библию, ты там увидишь. Бог говорит по-другому о тебе. Вот это была их ошибка. Но давайте посмотрим 14 главу. 23-24. Бог уже судит. 14 глава, 23-24. Не увидя земли, которую я... Не увидя земли, которую я складываю, обещал отцам их. Все раздражавшие меня не увидят ее. Так? Потому что они увидели себя саранчей. Теперь 24 стих. Но раба моего, Халева, за то, что в нем был иной дух, и он совершенно повиновался мне, веду в землю, которую он ходил, и семя его наследие его. Почему? Потому что у него был другой дух. Иной дух. Что такое иной дух? Потому что он видел не физическими глазами, потому что он видел духовными глазами, потому что он повиновался Богу. Он видел Божьими глазами, не перед своими ушами. А он смотрел сквозь того, что Бог говорит в Библии. Будь человеком иного духа. Будь человеком иного духа. Будь человеком иного духа. Это значит, ты будешь говорить только положительное. Чтобы не случилось, через чего бы ты не проходишь, ты будешь исповедовать только позитивное. Чтобы не происходит в твоей жизни вокруг тебя, в твоей семье, ты будешь говорить только положительное. Ты будешь говорить только то, что Бог и Библия говорит о тебе. Аминь. Ты будешь как Алеф, а не как Десети. Аллилуйя. Это то, что касается вашей семьи, вашей жизни, то же самое. Алло. Вашей жизни и ваше дело, вашем бизнесе, примите решение жить для Бога и исповедовать только положительное. Допустим, Псалом 117, давайте откроем, Псалом 117, 24. 117, 24, Псалом. Говорит, этот день сотворил Господь. Возрадуемся и возвеселимся в ней. В твоей жизни, я хочу вам подсказать, как вам надо строить свою жизнь каждый день. Когда ты встаешь утром, встань и говори, этот день сотворил Господь. Ты не видишь долг в этот день. Алло? Многие встают и говорят, еще один день долги мои еще стоят. Они стоят, что мне кушать сегодня? Холодильник пустой. Они стоят утром, они говорят, что мой муж мне скажет сегодня. Или что жена скажет сегодня, опять другой день. Но ты человек иного духа. Ты человек иного духа. Ты человек иного духа. И что человек иной дух говорит? Это день сотворил Господь.
Ты никогда не жил в этот день. Это серьезно. Ты никогда не жил в этот день. Каждый день, когда ты просыпаешься, Юрий Иванович, каждый день это правда. Нет, серьезно, послушайте. Каждый день, когда ты просыпаешься, это есть новый день, который никогда не был в твоей жизни. За 50 лет. И этот день уже не будет больше. Серьезно, не повторится. То, что ты делаешь в этот день, то, что ты будешь проговаривать за этот день, то ты получишь за этот день. У тебя не будет никогда возможность исправить этот день, пережить этот день, или что-то иное делать этот день. Одно лежит у тебя в руках сегодня. Когда ты встаешь сегодня, ты должен осознать это. Этот день сотворил Господь. Я буду радоваться в этот день. Проговаривай все то, что ты ожидаешь, чтобы осуществить твою жизнь в этот день. Проговаривай. Послай слово в космос. Послай слово в небеса. Послай слово на счастье, властям их силам под злобным поднебесным. То сегодня я буду здоровым. Сегодня я буду иметь деньги, которые тратить. Сегодня я буду радоваться только и веселиться. Сегодня мой сын благословлен. Сегодня моя дочка охранена от всяких худых дел. Сегодня моя жена без опасности. Сегодня она покрыта кровью Иисуса Христа. Сегодня я люблю ее, она любит меня. Сегодня мы живем как семья без конфликта. Сегодня мы радостные люди. Сегодня у нас не будет ссора. Сегодня у нас не будет разногласия. Сегодня у нас не будет ничего плохого. Сегодня у меня будет успех в бизнесе. Сегодня у меня будут клиенты. Люди придут сегодня. Люди придут сегодня. Не вспоминай вчера, что никого не было. Не вспоминай вчера, что клиентов не было. Не вспоминай вчера, что никакого звонка не было. Говори каждый день, что ты ожидаешь в этот день. Потому что смерть и жизнь, власть языка, смерть и жизнь. Смерть и жизнь в твоих языках. Что ты говоришь в твою жизнь сегодня, то ты и получишь на следующий день. Сегодня мой папа здоров. Сегодня моя мама здорова. Сегодня мы бодрые. Сегодня мы счастливые. Сегодня нет катастрофы для нас. Сегодня нет автомобильной катастрофы. Сегодня нет психологической катастрофы. Сегодня нет расстройства. Сегодня мы радостные. Сегодня мы такие. Это день, сотворил Господь. Это Господь устанавливает порядок этого дня. Не дьявол, это Бог. Это что касается твоей жизни. Я уже говорю, что касается твоей семьи. Аллилуйя. Я уже говорю, что касается твоей семьи. Я говорю, что касается твоей личной жизни, каждый день твоей семьи и твоей окружающей. Теперь я еще говорю, что касается других. Видите, в церкви как наш, в церковь как наш, у нас 1000 человек или больше. Разные приходят люди. Будь осторожен, кого ты слышишь. Будь осторожен, кого ты слышишь. Это в твоем отношении с другими. Первое. Если человек говорит отрицательные, только умеет говорить отрицательные вещи, благослови его. Скажи ему, чтобы он иди читать свою Библию. Говори ему, что ты занят. У тебя нет времени для неудачников. Для неудачников. Это во-первых. Смотри, кого ты слышишь. Во-вторых, смотри,
Что ты говоришь жизни другим? Какие слова ты говоришь другим? Прими решение сегодня, что в твоей жизни ты не будешь расстраивать других. Что в твоей жизни со сегодняшнего дня ты не будешь раздражать других. Что со сегодняшнего дня никакое отрицательное, худое слово не выйдет из твоих уст. Что я только буду источником ободрения. Я только буду источником утешения. Я только буду источником счастья, источником радости, источником благополучия для других. А это зависит от того, что ты им говоришь. Ефесянам 4:29. Ефесянам 4:29. Если есть человек здесь, который после разговора со мной попадает в депрессию, из-за того, что я говорил, может быть, из-за его поступка, да. Но из-за того, что я говорил, то пускай этот человек подойдет ко мне. Я могу облегчать тебя, но все равно это не говорит, что я говорю отрицательное. Я могу тебя облегчать, но я тебя никогда не назову неудачником. Я могу тебя облегчать, я могу тебе говорить все то, что ты делала неправильно, но в конце я тебе еще скажу тебе, что у тебя всегда есть шанс. Ты всегда успеешь. Ты всегда успеешь. Никогда своими словами не поставьте крест на другого человека. Никогда своими словами не поставьте крест на страдания других. Никогда своими словами не поставьте крест на действие пастора, на старания лидеров, на вещи, которые другие делают. Прославляйте их, благодарите Бога за них, ободряйте их, назидайте их, говорите благословение, потому что уста ваши есть жизнь или смерть. Пускай в твоих устах будет только жизнь, а никогда смерть. 4:29. 4:29. 4:29. Никакое. Hello? Кто-нибудь меня слышит здесь сегодня? Никакое. Библия говорит 26, 29. Никакое длинное слово, худое, длинное слово. Хорошо. Никакое плохое слово. Алло? Слушайте сюда. Никакое худое слово да не исходит из уст ваших. Когда ты общаешься с другим человеком, никогда не расстраивай его. Даже если он неудачник, даже если он плохой, даже если у него ничего не получается, даже если он дьявол, не говори плохом о нем. Пускай из твоих уст, пускай из их уст выходит длинное слово на твой адрес, плохое слово на твой адрес. Но и твой, будь уверен, защищай твой уст так, чтобы из твоих не выйдут такие слова. Никакое. Я знаю очень много людей, которые меня критикуют. Я знаю очень много людей, которые говорят такие фальшивые вещи обо мне. Но когда я слушаю о них, я говорю, слава Богу, он благословленный, брат. Да, он делает то, он делает другое, но он благословленный, брат. Он такой, но он хороший, брат. Потому что Библия говорит, никакое иное слово да не исходит из уст ваших, а только доброе. А только доброе. А только доброе. Для назидания веры. После твоего разговора с человеком, он должен чувствовать себя подъем. Поднятым. В хорошем настроении.
On doji chuva što его вера насаждет. Но он назидает. После общения с тобою людям должны прийти улыбка. После общения с тобой люди должны прыгать от радости. Почему? Потому что ты говоришь слово доброе для назидания в вере. Дабы оно доставляло благодать слышащим. Чтобы она доставляла благодать слышащим. Ты окружаешь свою жизнь словами. Любую квартиру, в которой ты заходишь, есть настроение, атмосфера. Ты можешь чувствовать. Это зависит от слов, которые люди говорят там. Если ты сходишь в квартиру, где люди ссорятся, если ты духовный человек, когда ты входишь туда, какое-то напряжение, какая-то теснота, неловкость. Потому что там нету мира. Это они говорят такие слова. Вы видите, здесь есть слова вокруг. Алло? Если мы выключим микрофоны, и все это самое, если никто из нас не будет говорить, алло? Все равно окружает нас слов. Это комната полна слов. Откуда я могу вам проверить это? Если мы все замолчим, алло, слушайте сюда. Если мы все замолчим, я могу это проверить вам. Принесете сюда радиоприемник. И слушайте. Вы начнете слушать какие-то звуки, какие-то слова. Почему? Потому что этим атмосфером наполнена словом. Хотя бы его не